Не выспались? Да муж достал, храпит на всю квартиру. Пусть приходит, разберемся. Зачем? У него с зубами все в порядке. Из-за неправильного прикуса и сужения верхней челюсти нижняя челюсть смещается назад, язык западает и сдавливает верхние дыхательные пути. Из-за этого нарушается дыхание и появляется сонное апноэ. Для этого мы используем сплинт-терапию. Это специальная капа, которая помогает реабилитировать всю зубочелюстную систему. Если у вас есть головные боли, шум в ушах и храп, приходите на консультацию. Алло, Володя, танцуй, скоро сможем спать в комнате.